Всем привет, и с вами снова я. Ну, так как я сейчас только после улицы пришла, после магазина. Да, я ходила с моей бабушкой в магазин. И мы там купили новые две новинки. Какую-то коробочку пушистики. Мне она понравилась, такая яркая коробочка. Давайте я вам ее поближе покажу. Тут такая вот она в общем, вот здесь на первом фоне изображена такая милая диска. У нее голубые глазки, она с бантиком, с розовым. Вот. И написано внизу пушистики. Тут, конечно, написан состав. Она немножко в коробочку помялась, так как мы ее несли в сумке, у нас много всего было. На второй картинке у нас был котик тоже полосатый, только с зелеными глазами, и он кушает рыбку, и тоже внизу написано пушистики. А здесь Sweet Box написано, это такое название коробочки, то есть серии. А, а вот здесь нарисованы вся серия котят, какие могут попасться вам в, кор в этой коробочке. Вот, вот такая коробочка, я ее сейчас буду открывать, и мне еще купили киндер сюрприз. Я взяла Маль, Толпони и Квестри я их тоже люблю. Вот. Вот такие вот. Я взяла А3, вот вам, если не видно. А3, ну, я беру, я почему говорю А3, потому что их можно различать вот по этим вот буквам и цифрам. Вот такие, вот такая вот. Тут нарисован Пинки Пай, Девочка из Эквестрии и Пинки Пай и Тут еще Майл пони Хазбра написано и... пони. Pony... А, это, то есть Эквестрии тут написано. Вот. И другие игрушки. То есть там может попасться не только Эквестрии Гелс, но и другие игрушки. В общем, тоже вот это яйцо. Так как я начала первое описывать вот эту коробочку, давайте, наверное, ее сейчас и откроем. Давайте я буду открывать снизу, чтобы не портить вот ее. Ух ты! Я если честно не видела, что там внутри будет и даже не трогала. Ну общем, посмотрим. Вот тут вот такие мармеладки. Еще есть вкусный мармелад, написанный э с фруктовым соком. Угу такая красненькая коробочка, как будто клубничка. Если честно, вот такая вот тут листик такой. И написано вкусный мармелад с фруктовым соком. Вот. Такой, такой вот пакетик с мармеладками. Давайте его отложим в сторону пока что. Вот, а здесь у нас как бы находится котенок. Так, как я поняла. Больше там ничего нет. Нет, больше там ничего нету. Всего лишь, котенок ну, во-первых, для этого нам понадобятся ножницы. И я их, если что, припасла с собой. Давайте же разрежем. Давайте я разрежу сама. Кстати, тут на упаковке написано пушистики. Это типа буква К, котенок. Ой, это клубок. И написано типа котята. Давайте откроем этих котят. Ну... смотрим. Ой, я что-то там режу. <laughs> как будто сейчас котенка отрежу. Такое ощущение. А, это вкладыш. Поняла. Вот и котенок. Ух ты, нам попался вот такой милый котеночек. Давайте я мусор уберу в сторону, чтобы он нам не мешал. Вот такой милый котеночек. Давайте посмотрим на коробочке, как его зовут тут. И его зовут... Он где у меня вообще? Вот он. Сейчас, подождите, я посмотрю. Это Сиама ее зовут. Это Сиама, она девочка. У нее желтенькие глазки. Конечно, вы догадались, что она сиамская. Ну, кошечка. Вот, ее можно вот так ставить. И она как будто вот на коврике. Вот такой вот она. Вот такая миленькая кошечка. Мне она очень понравилась. Так-то она вся беленькая. Ну, ее можно, конечно, сравнить с подшопом. Подождите. Нет, я, наверное, сейчас не найду подшоп а, такую вот кошечку сиамскую. Нет, подождите, хотя, может быть, и найду. Так. Нет, я ее нашла. Вот она. Вот она золотая у меня такая. Может, вы ее просто не видели никогда в моих видео. Ну вот она вот такая. Ну они очень сильно похожи, я могу сказать. Да. Такие вот только у нее голубые глазки, а у нее желтенькие. Вот такая вот киска. Такие киски, они мне очень понравились. Ну эту я она была моим первым, поэтому могу сказать вам, да первым. Ну, не только она была, ну и вместе там с собачкой. Но это не важно. Сейчас не об этом речь. В общем, дум... если вам понравился эта киска, то, пожалуйста, поставьте лайк. Ладно, давайте ее вот сюда поставим вместе с коробочкой. Ну, коробочку я, конечно, сейчас закрою, наверное. Вот так вот. Закрою, чтобы она была закрыта и могла стоять. А то мы просто сни... снизу. и вот так. Да, а, я не показала вам вкладыш, вот. Забыла просто. Тут вот Сиама. Давайте я вам прочитаю. Привет, меня зовут Сиама. Я очень люблю гимнастику. Мы кошки очень гибкие. А еще я люблю придумывать загадки. Сможешь отгадать? И у нас тут задание, типа, отгадай загадки и впиши ответ. Вот, такая, вот такой вот вкладыш интересный. Вот. Пушистики. Тут написано, кто такие пушистики. У меня вот такая кошечка еще есть. Но я ее потеряла где-то или поменяла. Ну, в общем, я не помню. Вот такие вот все пушистики. Они мне все очень нравятся. Такие классненькие. Ладно. Давайте я тоже эту сторону. Вот, а потом мы протестируем конфетки. Да. Ладно, давайте теперь на Эквестри Girls. Давайте откроем. Сейчас я открою все. Так. Это придется делать очень долго, конечно. Ну, не совсем долго. Давайте вот так вот сразу. Так вот. Просто не после мороза, они такие все. Ой, твердые. Ну да, желтенькое яйцо, это означает, что уже у нас будет не как бы Что это такое вообще? Штучка какая-то, лягушонок какой-то Давайте посмотрим Отложим пока что Отложим вот эту штучку там То есть трех лет что-то написано Их даже две положили вообще Вот это лягушка А, то есть вот так вот ее Там делаешь И она должна как-то прыгать не знаю даже. Я не пойму. А, вот так вот. Ну ладно, не буду вам показывать пока что. Давайте посмотрим, что у нас тут еще есть. А, то есть тут есть кузнечик, зайчик и кенгуру еще. У меня лягушка есть и кузнечик вот такой. Только я кузнечик тоже потеряла. Или отдала, или вообще в общем, давайте шоколад я потом сама съем или с братиком поделюсь. У меня есть младший братик. Да. Сейчас отложим. Давайте. Ну, вкладыш я тоже отложу. Вот такая, в общем, лягушка к нам попалась. Ладно, давайте я вот так вот шоколадки поставлю сюда. Вот. Вот такие мне попались ми миленький котенок Сиамский. Его зовут Сиам. Сиама, это девочка, и вот такой лягушонок. Ну что же, давайте теперь тестировать конфетки. Разрезаю я ножницы. Ой, ножницы неудобные, Честное слово, большие для меня. Так, давайте уберем мусор, я потом все это выкину, конечно. Отложим ножницы и посмотрим. ну ка ну ка ну-кась. А, это мармеладки М -м, Тут апельсинчик маленький Вот такой вот Давайте его протестируем Да, не жевательные И со вкусом только лимона как будто Ну или апельсин или лимон Не понимаю Но больше апельсина похоже А, это снова апельсин Давайте другой какой-нибудь возьмем Что, не все там апельсины? Они а все апельсины. А, нет, не все, там какая-то красная торчит. А, вот. Это вот типа такая вот клубничка или малинка, не понимаю. Ну, по-моему, клубничка. Давайте ее тоже попробуем. Угу, клубничка. Вкусная. Больше, по-моему, там ничего нету. Да, нету. Одни желтенькие давайте их сложим сюда, потому что потом с братиком поделюсь. А то будет опять кричать, то что я с ним не поделилась. Ладно. Давайте положим. Что же, думаю, вам понравилось это видео. Если так, то поставьте лайк, комментируйте и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!